Привет, друзья! Если вы не подписаны на канал, подписывайтесь, а если подписаны, проверьте колокольчик, а также ставьте лайки, много комментируйте и распространяйте наше видео. Сегодня стало известно, что прокурор Думитру Рейляну из прокуратуры по борьбе с организованной преступностью и особым делам в 2018 году выдал распоряжение следить за нынешним президентом Майей Санду. Копия постановления о санкционировании проведения специальных следственных мероприятий попала в распоряжение Nordnews MD. По их информации, документы подтверждают, что Думитру Рейляну участвует в деле о прослушивании. Более того, в июне 2018 года он сам распорядился о предъявлении Майи Санду. В постановлении, подписанном Рейляну, черным по белому написано, что он разрешил визуальное наблюдение за Майей Санду транспортным средством, которое она использует, а также за людьми вокруг нее. Это потому, что Майя Санду, в то время лидер партии действий солидарности, призывала граждан к массовым беспорядкам. Потенциальным подозреваемым по указанному уголовному делу является Санду Мария Григоре, которая в социальных сетях призывает граждан к массовым беспорядкам и к свержению или изменению конституционного строя с помощью насилия. Накопленные данные и доказательства позволяют считать, что лицо, обвиняемое в соучастии с другими лицами, готовит и совершает преступления, предусмотренные Уголовным кодексом. Принимая во внимание то, что также сообщается тот факт, что данные уголовного расследования и специального расследования позволяют обоснованно предположить, что Санду Майя Григоре будет проводить встречи с различными людьми из криминального мира, имеющими отношение к обстоятельствам преступления, в отношении которых есть данные, которые могут обоснованно привести к выводу, что она получит от подозреваемых или отправит им соответствующую информацию по уголовному делу. Для достижения цели расследования уголовного дела необходимо провести специальную меру расследования, визуальное расследование, а именно выявление и фиксацию действий Майи Санду Григоре об объектах недвижимости, транспортных средствах и других видах имущества, говорится в постановлении. Напоминаем, что ранее имел место факт прослушивания телефонных разговоров и досье лидеров оппозиции, журналистов, гражданских активистов, в том числе нынешнего президента Майи Санду, осуществленных Думитру Рейляном, арестовавшим бывшего главу Генеральной инспекции полиции Александру Пынзарь, главу инспекции полиции Бельц Валерию Кашакару, а также президента Федерации боевых искусств Дорина Дамира. Думитру Рейляну фигурирует в уголовном расследовании, возбужденном 2 сентября 2019 года исполняющим обязанности генерального прокурора Республики Молдова Думитру Робу за незаконный сбор информации, охраняемой законом о личной жизни, которая составляет личную или семейную тайну без согласия на использование специальных технических средств, предназначенных для тайного получения информации, а также нарушении права на тайну телефонных разговоров, нарушении законодательства с использованием служебной ситуации. Напомним, 18 ноября в офисах двух прокуроров PCCOCS прошли обыски. Расследование уголовного дела проводится антикоррупционной прокуратурой по уголовному делу временно отстраненного генерального прокурора Александра Стояноглы. Обыски проводились в офисах прокуроров Думитру Рейляну и Елены Чаруце из PCCOCS, которые подписали протокол, в ходе которого было принято решение об отмене обвинения Вячеслава Платона по делу о банковском мошенничестве. Тогда прокурор PCCOCS Думитру Рейляну, выходя из здания прокуратуры, сообщил, что обыски, которые прошли вечером, проводятся по приказу людей, которых преследует PCCOCS, упоминая дело Владимира Плохотнюка, Александру Пынзаря, Дорина Дамира и Адрианы Беттишор. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт, странички в Instagram и Facebook, ссылки в описании.